Всім привіт, друзі! З вами я Єгор і сьогодні ми будемо гуляти мого друга гру Злий манчі його друзі. Максим, поздоровкайся! Всім привіт! Максим розказуй про свою гру і що тут е, треба, які тут очівки є. даже сейчас он нравится Эвей. А я подумал, блин, может какую-то игру создать. Ну и я думал долго про нуба убийцу, про ну, какого-то вот, непонятного нексбота, ну и потом думал. Может про Эвейк создать? Ну я решил добавить Энгри Манчи. Ну и Супер Манчи. Ну и с этого все и началось. Потом я начал всячески обновлять игру, добавлять там дома существ И все дошло до того, что м -м, я сделал даже байджи. Хотя их не так уж и много, но их четыре. Первый байджи выдается за то, что ты зашел в игру. Второй за то, что ты встретил создателя. А третий за то, что ты м -м, телепортировался до дома. А четвертый за то, что ты пошел в маленький лес. О, же... Я бачу Двейн Джонсона тут Да, еще тут есть секретки, а еще тут есть ядерка Если вы запустите эту ядерку на Энгри Манчи и Супер Манче Они тут по карте будут кататься будут Кататься от Вот уже Энгри Манчи тут музыка. Вы не бо вони у мене чують. Ну да. А еще тут есть скримак. Супер Манш, но он нарє... рее. Мда. А чаще всего там у цього. Зараз покажу вам скример, друзья. Ну, не у суперманча, а у цього лица. Та ну блин на 25. Да, тут еще есть С 25 Да. да Его сложно найти. Да у меня тут много секретов есть. Например, код Мак. Как Максвелл. Да видите, скример. Нексбота. Да, ребята, еще прикол в том, что реально. Если вы запустите Но... А если столкнув... Ну, у него оболочка сама обірветься, а він сам будет жив... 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 живий. Полоса будет. Да. А еще при заходе игру Э можно услышать один звук на 3 секунды. Или даже можно А ещ ще... И на данный момент игра до сих пор находится но а так в этой игре я ее еще сначала создал по приколу, но потом ее начал продвигать mm. примерно раньше эта игра выглядела вот так Только был домик и все mm. больше ничего больше ничего кроме Ну, нубики и все больше никакого ну и потом я начал эту карту делать уже более еще в игре раньше был абуш но я его удалила из-за того что он слишком громко